Відкрити для себе тайниші світ чорного моря можна прочитавши нову книгу Севастопольських іхтіологів Олександра Болтачова та Євгенії Карпової Морські риби Кримського півострову. У фоліанті докладно описано більше ста видів морських риб, ілюстровані яскравими світлинами. Спілкувалася із співавтором книги, заступником директора інституту біології південних мирів Олександром Болтачовим і наш кореспондент. Протягом 20 років іхтіологи збирали матеріали для книги у різноманітних експедиціях. Для того щоб така книга вийшла, потрібно бути справжнім, так би мовити, патріотом своєї справи. Адже постійний брак фінансування з боку держави просто гальмував вихід книги у світ. Книга интересная и содержит много фактического материала. В основном, конечно, мы ее писали вдвоем сами, но, используя большое количество литературы, мы подробно остановились на истории изучения ихтиофауны Крыма, именно Крыма. Причем нужно отметить, что мы охватили ихтиофауну Это впервые от Каркинийского залива, его кутовой части, до э, восточного Севаша, его северной части. То есть и Черная, и Азовский. Maria. У першому розділі Морські риби Кримського півострову розглядається історія вивчення морської іхтіофауни. розказана про найбільш видатних вчених та їх вклад у вивчення риб Чорного та Азовського морів. А далі на кожній сторінці можна знайти цікаві факти про жителів морських глибин та побачити яскраві фотографії. Майже всі світлини зроблені власноруч природженим натуралістом Євгенією Карповою. А любителі смачненько поїсти можуть знайти кулінарні рецепти приготування морських продуктів. Мы подробно остановились на описании формирования ихтиофауны Чернобыля, она у нас уникальна, мы просто влюблены в нее, потому что такой ихтиофауны по составу экологическому нет ни в одном из морей. Она содержит и морские, и соломатоводные, и проходные, и пресноводные виды рыб. Для каждого вида дается фотография оригинальная фотография даже нескольких ракурсов в различный период, из брачной окраски это очень красиво все а особенности поведения биологии экологии для промысловых видов промысловая статистика книга написана так называемой популярной мовой то есть разрахована на широкую аудиторию школярів, студентов аспирантов выкладачив биологии и экологии робітників рыбогосподарчую галози, да в целом любителей природы. Для инспекторов даже у нас есть там раздел, посвященный рыбам, которые помещены в Красную книгу. Очень мало кто знает в лицо краснокнижные виды, за редким исключением, особенно бычков. там. А есть выдержки из правил рыболовства современных и штрафные санкции, которые будут временны, если рыбак нарушил правила. Під час бесіди із Олександром Болтачовим вчений звернув увагу на те, що за останні роки спостерігається позитивна тенденція поліпшення стану іхтіофауни у чорному морі. Втім, для того щоб надавати будь-які прогнози, потрібно мати належне фінансування, якого в цьому році на жаль взагалі не було. Наблюдіє останніх років показали, що некоторое облушення ситуації в отношені іхтіофауни і видового составу. Ну, перше перш це когда ми завершали. Многочисленные экспедиции позволили расширить круг наших географических исследований, регулярность и прочее. Особенно, конечно, интересные результаты, если касаться промысловых видов, были получены во время двух рейсов, двух нескольких экспедиций, которые были выполнены в 2010 и 2011 году низ профессор Водиниц. впервые за много-много лет была сделана такая съемка, особенно это их то есть сбор икры, личинок рыб, сбор кормовой базы, то есть зоопланктона, которая показывает Значительное улучшение качественного и количественного состава, особенно количественного состава промысловых ведов рыб. В первую очередь это касается шпрота, ставриды и некоторых других. В этом году, к сожалению, ни одной экспедиции не было сделано по причине отсутствия финансирования, что, конечно, досадно, потому что мы получали фактический материал, который служил на благо так сказать, экономики Украины, на благо рыболовства Украины. Необходимы, конечно, средства для того, чтобы финансировать такие исследования на более крупном масштабе. У нас, к сожалению, не в строю сейчас малый флот в ремонте и затяжной в затяжном ремонте нет финансирования. Нет финансирования на мисс профессор Вадиницкий. Если мы хотим, чтобы действительно Украина была морской державой, достойной морской державой и имела все данные, что же у нас творится в море, как можно эти ресурсы использовать. Конечно, нужно финансирование. Книгу «Морские рыбы Крымского півострова» можно придбати у Тех Крыму.